Всем здравствуйте! С вами вместо репетитора Елена Викторовна. Сегодня мы напишем текст под диктовку. Текст называется «Ветер». Послушайте. Ветер – могучая сила. Человек ее давно приручил. Ветер двигает на море парусники, приводит в движение ветряки, которые мелют зерно и вырабатывают электричество. Давайте запишем этот текст под диктовку. Напишем слово «диктант». Диктант. Диктант называется «Ветер». Ветер. Первое предложение. Ветер – могучая сила. Будем писать с красной строки. Записываем. Ветер. Поставьте тире. Могучая сила. Могучая сила. Конец предложения. Проверяем. Ветер, могучая сила. И сразу будем работать с орфограммами. Ветер. Ударение падает на букву Е, безударный гласная, гласной буква Е. Мы должны это слово запомнить, это словарное слово. Могучая. Ударение падает на У, безударный гласный О. И буква сочетания Ча. Ча пиши с буквой Я. Сила. Ударение падает на букву И. Начало предложения пишется с большой буквы, в конце предложения ставится точка. Человек ее давно приручил. Пишем. Человек. Человек. Ее. Давно приручил. Человек ее давно приручил. Человек. Ударение падает на букву Е. Безударные гласные Е и О. Нужно запомнить. Давно. Ударение падает на О. Безударный гласный А. Подавно. Давний. Приручил. Ударение падает на И. Безударный гласный И в приставке. Очень скоро мы с вами начнем изучать эту часть слова. Начало предложения пишется с большой буквы и в конце предложения точка. Ветер двигает на море парусники, приводит в движение ветряки, которые мелют зерно и вырабатывают электричество. Записываем. Ветер. Двигает. На море. Парусники. Ветер двигает на море парусники, поставьте запятую, приводит в движение ветряки, ветряки. Приводит в движение ветряки, поставьте запятую, которые мелют зерно и вырабатывают электричество. Которые
мелют, зерно, которые мелют зерно и вырабатывают, вырабатывают электричество. Электричество. Конец предложения. Давайте проверим это предложение. Ветер двигает на море парусники, приводит в движение ветряки, которые мелют зерно и вырабатывают электричество. Ветер. Ударение падает на букву Е. Должны запомнить букву Е. Начало предложения с большой буквы. Слово ветер словарное. Нужно запомнить. Двигает. Ударение падает на И. На море. Ударение падает на букву О. Парусники. Ударение падает на букву А. Приводит. Ударение падает на букву О. В движение. Ударение падает на букву Е. Безударный гласный И. Двигатель. Ветряки. Ударение падает на И. Букву Е мы можем проверить словом ветер. Ветряк. Букву Я мы можем проверить. Которые мелют зерно. Безударный гласный Е. Проверочное слово зерна. И вырабатывают. Работа. Словарное слово. Нужно запомнить букву А. Электричество. Это слово словарное. Нужно запомнить, как оно пишется. И в конце предложения стоит точка. Далее. Теперь нам нужно эти все предложения, эти все слова разделить на слоги. Мы с вами знаем, сколько в слове гласных, столько и слогов. Возьмите красного цвета карандаш, мы сразу будем работать с гласными звуками. В слове ветер два гласных Е и Е. Делим слово на слоги. Ветер. Вертикальными палочками разделили слово ветер. Могучая. Обозначаем гласные. Гласный О, У, А и Я. Могучая. Могучая. Сила. Сила. Два слога. Человек. Человек. В этом слове три слога. Человек. Ее. В этом слове два слога. Первый слог Е, второй Ё. Давно. А и О. Давно. Приручил. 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 Ветер. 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 Двигает. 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 На один слог. Море. Море. Парусники. Парусники. В этом слове четыре слога. Парусники. Приводит. Приводит. Приводит.
дит. Движение. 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 Ветряки. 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 Которые. Которые. 4 слога. Которые. Мелют. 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 Зерно. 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 Вырабатывают. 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 Электричество. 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 Мы разделили с вами слова на слоги. Написали текст под диктовку, который называется «Ветер». Узнали, что ветер – это могучая сила и что человек ее давно приручил. Обозначили гласные звуки, поставили ударение. С вами вместо репетитора была Елена Викторовна. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте лайки. Всего вам самого доброго. До новых встреч!